Не знаю, как это так все произошло, но что-то мне так в голову пришло сегодня вот это вот с этим жнецом. Что-то так вот в голову зашло, и я выходил, ходил, ходил, ходил целый вечер. А потом что-то мне такая движуха пришла. Ходит, бродит в черном дне, в светлой ночи, жнец, что души уводит в дальнюю даль, хороводами по полю идет и укрывает скатерть печаль. Тихим эхом в лесу звучит, колоколами, что звонят по ним. Тихим эхом разобьется в ночи, даль, даль, слышны эхо круги. Ползет туман над водами той реки, что вечности. Стая ворон орет, караул, печаль, обезглавленный в диком бреду. Что крадешься, что за землю цепляется? Нет, восстань же, восстань, на виду ты упавший, но еще среди нас ночь взошла, хороводами села. Бой будет беду, беду за собою ведет, там, где жизнь и где из тела выливается гной. Так кричал старик слепой, словно цепи лязгали в ритм. Жнец идет стеною, волной, и ничто не убежит. А за ним полком вокруг раскуроченные судьбы. Быть бы не на виду, но так поздно умирать и жить. Эй, проклятый, не на беду, бездушная твоя ль к нам? Не могу, но попытаюсь встану, там, где чернь и там, где смрад. Где на имени биркой пепла, словно ты закован в него, банка железная бренна опустошает бытие. Быть на былине живым, не усопшим чудо в жизни. Я устал говорить вам сейчас и закончил свой рассказ.